Volvo V40. Менять масло будем в коробке. Сейчас у нас промывочка идет 20 минут. Вот, взяли образец и промывкой работаем. Дальше перейдем на полную замену. По Volvo слили масло. Зальем сейчас, где она, заправка 3 литра. Так, а масло будет у нас ЗИК. Вон оно. Вот такое мульти АТФ. Запустили мотор. Включай. И прогоним 9 литров. Поехали. Качество следим. К концу замена подходит. Вот у нас результаты какие хорошие. Дальше подключим компьютер и выставим уровень по температуре. Вот по замене окончено.